Так появятся клеммы. Первый раз. Мы надеемся, что получится. То раскаляется графитовый стержень, взятый из батарейки. Круглой, большой. Да хватит. Блин, вот так получается. Водичку надо. Первый опыт. Так, научившись на ошибках, сделали выводы. YouTube прав. Да, там один дедушка так делал. Діди вони такі, прави бувають. Стоит прислушиваться. Просто песок такой, без глины, но песок сам по себе глиняный. Может быть, мы опять сделаем что-то не так, но сейчас опыт покажет. На. Хорош. Кидай. Да вытянуть чуть-чуть. Довго ж не держи. Наш сигнал. Кидай. Хорош. Хорош. Та довго ти. Витягуй. Дай йому остить. Та воно стиває моментом, пісок мокрий. Та акумулятор. Не хватить. Да? Ну все, хорош вытягивай. Так, снимаем песок. Прошло буквально минуты 3. Еще клемма тепленькая. В принципе, уже можно снимать. Новий акумулятор, а прошляпувати. Не зажато було. Получай. Надо затягивать клеммы, проверять. У нас там еще с комбайна тоже нам отдали там 190 аккумуляторы, и надо тоже их перепаивать. Ну, вот на новом учились. Это 100-й, да? Да, вообще-то сотый пишет. Но что-то я сомневаюсь по мощности. Помыть водичкой, промыть. Бач, по краям слабо всередині. Это может... Металлом надо держать, Это, да? прогревать. Да, я думаю, что походы. Фокус. Ну, такой наш опыт. Это не обучение, но может быть кто-то сделает выводы. Короче, лучше сразу хотя бы просто песком обмазать, потому что первый раз сильно глубоко опустили этот графитовый стержень, и где-то оно снизу вытекло с-под формы. А так песок ее задержал. Так что не стоит рисковать. Мы еще отделались малой кровью. То бывает, что прям пропаивается сам пластик. И то совсем печально.
Страшно, щоб не проплавить вовнутрь. Да, это может быть взрыв, пары, искра и, короче, это опасное дело, что будьте осторожны. А ну вымой, что там у нас получилось вообще с пластиком. Ожог такий получився. Да, с этим, со шрамом. Да, і вже шрам зажило все. Жить буде. Так. Надо, короче, еще и с собой воду иметь. Да, вода обязательно. Сразу чик-чик. Два вентилятора включилось. Задмухал. Ну все. Да, успехов вам. Вот это шланга для отвода паров. Ну, насколько оно эффективно. Ты вплотную ее впихивал или нет? Конечно. По размерчику. Так, вот второй, короче, КамАЗовский. И тут, оказывается, уже напаивали. Видно. Эх ты ж. Да. Да и с этой стороны. Значит, видно, что. Камера. Ну, это на солнце. Тут тоже, да? Да тут вроде что-то аккуратненько. Ага. Что шевелится. Оторванное. Решили обкусать краюшки, чтобы туда, может, свинец затекал по бокам. Ну, такой эксперимент. Хорош. Все. Так, снимаем без приспособы. Чуть покрутили. Так, что мы имеем? Получилось? Это вроде лучше, чем предыдущий. Ну, получается, затекло, бач, наверх. Ага. Края познімали, воно середина точно соєдинила. Все-таки эксперимент был удачным и полезным. Так что краюшки можно скусывать, чтобы было больше площади соприкосновения. Ну, а практика покажет. Решили заменить графитовый этот стержень. Такая батарейка. Покажи. Ну, российская, короче. Вот и он. Так, вот вымыл стержень от смолы, а то оно горело. И как бы в предыдущем раковины такие повыгорали. Вот, тот мы затачивали, но этот попробуем так. Может, оно лучше будет. Вот, помыл этим white спиритом, ну, или там бензинчиком, кто как. От смолы, короче. Сейчас зарядим и будем пробовать. Так, ну что, в общем, затачивать не стоит, так лучше даже. Не засняли процесс, потому что Макс ушел. Вдвоем неудобно. Вот, и лучше, чтобы свинец был накусан с запасом. Сейчас не хватило. Вот, сейчас остынет, будем разбирать. Так, ну уже получше. Сейчас. Опля. Даже с запасом наложили сверху. Хуже не будет, надеюсь. Так. Такой вот опыт. Но чем дольше паяешь, тем больше шлака налипает. Да что ж ты?
налипает на стержня, и он хуже контакт, хуже греет. Что же надо учитывать? Ну, вроде получилось, держится. Нормалек. Слава богу. Все. Теперь комментируйте, лайкайте, жмите на колокольчик, подписаться. Все, и до следующих видео.